творчество. Это самый совершенный бунт. Спокоен, как воин перед боем, понял, повидал многих, прибавил волюм поболее. На расслабоне нас греет огонь, дым у боя доводит до агонии. Брат, у тебя в моторе хип-хоп так на фоне, а для меня это тяжелый труд, а мозоли. Моя сила воли и моя сила в слове, аэрозоль в баллоне, тяга на заборе. Пусть горе обходит стороною, а счастье будет море, или хотя поле футбольно. Здоровья тем, кто болен, пятака тем, кто понял. Как воин перед боем спокоен, как ветер на горном склоне, как лотос в гармонии, как клинок в ладони. Спокоен, как в полете Боинг, как воин перед боем спокоен, как ветер на горном склоне, как лотос в гармонии, как клинок в ладони. Оставаться в этой прострации, стараться даже не надо, достаточно просто расслабиться и осознать, ты здесь и сейчас, и сейчас. Ощущение каждой секунды есть настоящее счастье. Когда я умываюсь, прохладная вода лица касается. Когда я курю, делаю это медленно, так мне нравится. Молчу закрытыми глазами, справляясь с растерянностью, пока ее рот занят лихорадочной деятельностью. Исчезли амбиции, растворились желания, действия посредством безделья за рамками твоего понимания. Кайф достиг мозга по траектории позвонка. Моя внутренняя сила освобождается без звонка. С природой в гармонии, суетами.